Мы должны понимать, что только культура и история неинтересны. Это человеку, если он путешествует 7 дней, посмотрел Бухару, Самарканд, ему хочется чем-то заняться еще. То есть как-то свои руки использовать, это какие-то мастер-классы, а также ему хочется пойти на природу, ознакомиться именно с достопримечательностями, национальными парками Казахстана, Узбекистана. И еще огромный плюс в том, что за короткое время можно посмотреть 2 страны. Мы разные, и для туристов, когда они слышат слово «стан», возможно, это одно и то же, но на самом деле они увидят контраст. Поэтому это очень интересно. Сейчас становятся популярными именно приключенческие туры, то есть они знают, что можно сесть на джип, поехать 1000 километров в степи увидеть. И сейчас становится известным, что у нас безвизовый режим, и можно очень легко прилететь и находиться здесь 30 дней, свободно себя чувствовать. И очень дешево у нас в последнее время. То есть имидж меняется, я вижу, это отражается на продажах именно. Так как у нас сегодня узбек-казахстанско-узбекский форум, и нужно делать упор на шелковый путь, туристы не ассоциируют Казахстан с шелковым путем. И можно использовать этот сегмент. То есть раньше, например, в Шымкент очень мало людей ездило, туристов, а сейчас, так как знают, что можно без визы заехать с Узбекистана легко, то они открывают для себя такую опцию, что, оказывается, шелковый путь, здесь тоже какие-то исторические памятники есть, помимо природы. Вот, так что это перспективная